Друзья, приветствую вас. С вами канал Костерок. Меня зовут Иван. Хочу похвастаться вам своим новым приобретением. Надувная палатка. Ну, у нас же не канал, не таежный обитель, поэтому все нормально. Мы тут и курим, и пьем, и путешествуем, причем с дамами даже, так что все нормально. Посмотрите, друзья, приобрели вот такую надувную палатку. Шикарная вообще вещь. Ставится 3 минуты. Есть разделка под печку. Вот такая вот. Оттяжечки. Снизу есть кармашки, продухи, москитные сеточки. Шикарный вид. 2 входа. То есть, если на вас напал медведь, можно свалить через вот этот вход. Опять же, есть прозрачное окно в крыше. То есть, если вы приехали с дамой и хотите, надеетесь на положительный результат, можно ночью наблюдать за звездами. Большой плюс. Опять же, если пошел дождь, к палатке пристегивается отдельно тент, под которым можно спокойно сидеть, отдыхать. Также установить столик, газовую плиточку. Ну, вот так вот у нас мы тут накидали пока просто примеряемся. В общем, вот ссылочку на палатку и на аксессуары я оставлю в описании к видео.